Здравствуйте! Представляем вашему вниманию видеообзор двигателя автомобиля Opel Astra H 2009 года выпуска. Объем двигателя 1,8 литра Z18XER. Пробег автомобиля 115 588. Замер компрессии. Первый цилиндр. Одиннадцать с половиной килограмм. Второй цилиндр. Двенадцать с половиной килограмм. Третий цилиндр. Двенадцать с половиной килограмм. Четвертый цилиндр. 13 килограмм. Низ мотора чистый и сухой. Видимых дефектов на двигателе нет.